парадное. Давно не открывалось, мальчишки окна выбили уже. И штукатурка всюду осыпалась, но что-то в этом доме оставалось на третьем этаже. Ахало, охало, ухало в доме. Дети часто жаловались, мама. Бутылку кефира и коржик. И три бутылки кефира и три батона. Объединяясь с соседними дворами, вооружась лопатами, ломами, пошли туда гурьбой. Дворники, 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 тихо. Они стоят и недоумевают, назад спешат, боязнь не тая. Быть может, в доме чей-то дух витает, а может, это просто слуховая галлюцинация. Боязно, боязно, боязно дворникам. Привет, Галочка. Ну, чем кормят? Черная икра, омара, шампанское. И вчерашние котлеты. И вчерашние котлеты. Кто это? Ромашкина. Ой, невежды. По крыше, а после клялся, будто бы услышал, как кто-то застонал. Жалобно, жалобно, жалобно в доме. Чья эта песня? Сам придумал. Да? Молодец. Я ведь в душе поэт. Оперету с детства недолюбливал. Ну, что ты смеешься? Я серьезно. Старик бы тебя слышал. Ну и что? От страха дети больше не трясутся. Нет дома что. Два века простоял. И скоро здесь по плану реконструкции ввысь этажей десятки вознесутся. Бетон, стекло, металл. Весело, здорово, красочно будет там. Хорошая песня. Слушай, напиши мне. А тебе зачем? А, снимаюсь, петь надо, понимаешь, про черта, бомбу и любовь. Понимаешь, про все сразу. Напишешь? Вот жизнь, а?